Президент Бадра Гумба дал несколько поручений по повышению эффективности отраслей народного хозяйства. Некоторые из них затрагивают сферу здравоохранения. Они призваны модернизировать систему здравоохранения и повысить доступность медицинской помощи для населения. Как намерены выполнять поручения президента, как оснащаются наши медучреждения необходимым оборудованием и как проходит взаимодействие с российскими коллегами, будем говорить с министром здравоохранения Абхазии Эдуардом Будба. Здравствуйте. Добрый день. Вот есть несколько пунктов. В частности, я имею в виду сейчас поручение президента, в частности, до 15 декабря разработать акты к закону о здравоохранении. То есть вот такая вот немного законотворческая такая деятельность. Эти акты должны определять объем помощи, которая будет население получать бесплатно. И также перечень услуг, которые будут платными. Вот эта работа, конечно, очень волнует жителей всех. И вот хотелось бы узнать подробности. Да, во-первых, спасибо, что еще раз хочу поблагодарить за то, что пригласили на площадку «Спутника». Конечно. Я здесь бываю часто, и все те вопросы, которые вы задаете, я сегодня с большим удовольствием на них постараюсь ответить. Действительно, в соответствии с поручением президента Республики Абхазия 27 августа 2025 года Кабинету министра Республики Абхазия поручено разработать и утвердить подзаконно-нормативные правовые акты, обеспечивающие реализацию закона Республики Абхазия о здравоохранении, определяющие гарантированный объем бесплатной медицинской помощи, а также перечень, порядок и условия оказания платных медицинских услуг, представляющих организациях здравоохранения республики в срок до 15 декабря. На самом деле большой объем уже работы проведен. Это впервые мы с таким сталкиваемся. И я вам хочу сказать, что на протяжении более 8 месяцев мы уже работаем над этим сложным направлением. И по поручению Бадры Зурабовича к этим срокам мы все эти дела закроем и предоставим Кабинету министров для уже дальнейшего исполнения. Вы могли бы как-то рассказать о том, что вы предлагаете? Ну, смотрите, вот введение платных медицинских услуг без гарантированного объема бесплатной медицинской помощи тоже, как-то не будет работать, это неправильно, поэтому в первую очередь мы работаем над тем, какой объем бесплатной гарантированной медицинской помощи должен оказываться нашим гражданам. Есть определенные категории людей, есть ветераны, есть инвалиды, есть дети, которые с детства болеют сложными заболеваниями, есть другие критерии, по которым сегодня Минздрав Республики Абхазия ведет колоссальную большую работу по доработке и внедрению этих направлений. Потом второй этап – это уже и платные медицинские услуги, и мы говорим о том, что, допустим, есть другие поручения, по мероприятию по повышению эффективности деятельности учреждений здравоохранения Республики Абхазия тоже в срок до 15 ноября. Но я хотела пока на первом пункте еще остановиться, если можно. Да. Вы сказали, что уже работа какое-то время ведется, да. И, значит, есть какие-то уже, скажем так, решения с вашей стороны. Каким образом вы видите, вот вы сказали, что будет, скажем так, категорийность, да? Да, как и по везде. категориям. Как и везде, да. Будут ли медицинские услуги, которые всем будут бесплатны? Нет, есть категории, которые мы сейчас разрабатываем. Это просто большой пласт работы, который будет согласовываться на всех этапах. Помимо Министерства здравоохранения, еще мы будем отправлять и отправляем уже профильным нашим министерствам на согласование, и после этого уже, наверное, будет окончательно принято решение для того, чтобы мы переходили плавно на вот эти направления в виде платных медицинских услуг. Это настолько все взвешено должно быть, чтобы не было нашим гражданам дополнительной какой-то финансовой нагрузки. Если есть объем гарантированной медицинской помощи, который государство оказывает нашим гражданам, это одна ситуация. Если человек хочет, допустим, получить какие-то дополнительные услуги в виде, допустим, отдельной палаты, каких-то дополнительных методов исследования, это его такие предпочтения, это другой пласт вопросов. Я думаю, если вы как-то еще раз меня пригласите, мы специально, расширенно, я думаю, что и 20 минут не хватит, чтобы рассказать все вопросы, которые вот в этом большом кругу будут освещены, потому что это очень сложный вопрос. На протяжении послевоенного времени у нас в республике не было вот именно такого гарантированного объема именно по платным, бесплатные и платные медицинские услуги, вот сфера это наполняется. Да. И на самом деле это большой объем работы ведется не только с сотрудниками Минздрава, мы взаимодействуем с российскими коллегами, имеется в виду, консультируемся здесь на местах с нашими профильными лечебными учреждениями, которые сталкиваются с другими направлениями, такими как наши ветераны, подведомственные наши организации, Республиканский центр по реабилитации. У нас есть онкологическое направление, есть педиатрическое направление, есть инфекционное направление.
Есть вопросы, когда приезжают наши уважаемые гости, да, чтобы попадают по экстренным показаниям. Тут вот эти градации тоже, знаете, за 5 минут так не разложишь, поэтому... А советский опыт вы используете? Мы вообще опыты передовых стран все используем. Мы хотим, я имею в виду чтобы... советский. Да, советское здравоохранение было одно из передовых. Понятно, что в прошлом, но да, мы все-таки... все выросли в Советском Союзе, и, по крайней мере, я понимал, какая была там структура здравоохранения, и мы все лучшие моменты, все выжимки из всех лучших практик мы будем использовать в республике. Замечательно. Ну, давайте перейдем к другим поручениям, потому что достаточно, скажем так, большой объем работы нужно проводить по этим поручениям. Например, вот подготовить до 1 июня уже следующего года, подготовить и представить проект долгосрочной программы развития здравоохранения. Это некая концепция, да? Да. О чем мы говорили как-то даже неоднократно. Скажу вам больше, что мы уже фактически на финишную ситуацию, на финишный этап по этой программе выходим. Мы уже, по-моему, 2 передачи с вами здесь точно говорили о том, что есть специальная концепция развития здравоохранения Республики Абхазия 2630, что мы этими вопросами занимаемся. И те вопросы, которые сегодня в этой концепции будут представлены по президенту, те вопросы, которые сегодня остро стоят с точки зрения административного управления, это такие вопросы, как централизация всех лечебных учреждений. Мы говорим о модернизации финансовой структуры, мы говорим о лекарственном обеспечении, мы говорим о материально-техническом обеспечении республики, мы говорим о нововведениях, которые сегодня поддерживает президент. Тех вопросах, даже когда были поручения, Бадыр Зурабович сказал, что он полностью поддерживает вопросы централизации. И те вопросы, которые мы сегодня уже будем, положили на бумагу, будем предоставлять главе государства, там еще есть другие направления, которые требуют непосредственно участия и решения главы государства. Поэтому... То есть вот эта проблема, о которой мы говорили, когда идет вот эта градация, да, по подчинению, будет приведена к единому знаменателю, так я понимаю? Мы на этом настаиваем, потому что централизация, она приводит к совершенно другим управленческим решениям. Сегодня главы районных ЦРБ подчиняются главам администрации, и главные врачи, да, там и финансовая составляющая, и материально-техническая составляющая, и все расходы закладываются в бюджет районов. А у нас есть свои подведомственные учреждения, которые непосредственно подчиняются Министерству здравоохранения. Поэтому, чтобы не было вот такого, да, там, лебедь, драки, щука, мы хотим централизации. Это с самого первого дня моего прихода на должность министра я об этом говорю. Но были сложности с временем, когда бушевал ковид. Понятно, что не до централизации все это было, хотя Гудаутский госпиталь головной, он непосредственно подчинялся Министерству здравоохранения. Вы видели, как наполнялись кадрами, дежурные бригады, финансирование, премии, там, графики нахождения на рабочих местах, те же вопросы кислорода, те же вопросы лекарственного обеспечения. Да. Все проходило через Минздрав. Мы в ежедневном формате докладывали, были периоды, когда и президенту, и премьер-министру докладывали о всех наших взаимодействиях именно по ковидной линии. Поэтому эта практика, она тоже на самом деле очень нам показала, какие есть у нас минусы, над чем надо работать, и вот эти минусы мы хотим перевести в плюс. Кроме централизации, что вы считаете очень важным для того, чтобы успеть к этому времени подготовить для концепции долгосрочной программы? Вы знаете, у нас уже концепция, она уже сформирована, это не один, не два, как говорится, документа, это такой объемный труд, который будет представлен главе государства для того, чтобы уже Бадыр Зурабович принял направление, которое посчитает наиболее приемлемым для нашей республики. У нас маленькая республика в плане того, что все лечебные учреждения можно объехать за один день. И это уже было неоднократно сделано мной в ковидный период. И когда из Гагры приезжал в Тхварчал, и обратно мог приехать в Пицунду или там в Гудауту на обратном пути. Все это показывает о том, что система требует модернизации. И в этом направлении мы активно работаем. Вот как раз одна из задач, да, вот эти поручения, как я вначале сказала, и призваны модернизировать систему. Вот в этой связи есть еще одно поручение, которое касается того, чтобы вы представили план мероприятий, чтобы Кабмин, да, представил план мероприятий по повышению эффективности работы учреждений здравоохранения. Что здесь подразумевается? Ну, вот то, что я и говорил, только чуть-чуть в другом формате. Мы говорим о том, что есть вещи, которые связаны с бюджетом районов.
те лечебные учреждения, которые, если говорить в контексте централизации, если говорить в контексте развития здравоохранения, тут можно очень много, у нас есть идей инновационных, которые надо реализовывать. Понимаете, мы говорим о том, что сегодня крайне необходима медицина катастроф в республике. Понятно, что службы в центральных наших республиканских, центральных ЛПУ районов ЦРБ работают там, и за исключением, что нету скорой медицинской помощи в Ачимчирском районе. Давайте вот если начнем над этим тоже говорить. Бы самое большой район. Да. Главный врач старается, конечно, держать эти все ситуации на контроле, но все равно как службы, как таковой 0,3 в Ачимчирском районе нету. Приходится снимать бригаду скорой медицинской помощи с приемного отделения, сажать туда врача или фельдшера, или медицинскую сестру и отправлять на вызов. Оголяется тем самым приемное отделение. Вот наболевшая тема. И вопросы не только по Ачимчирскому району. Мы сейчас большой вопрос закрываем по централизации именно скорой медицинской помощи. Скоро выйдет мой приказ о том, что по республиканскому сосудистому центру, то есть по ангиографу, вот, когда будет пациент доставляться, маршрутизация и золотой час, как это будет, с каких лечебных учреждений, где будет напрямую, а с отдаленных районов, как это будет маршрутизация, логистика прописана, у нас все это уже лежит на бумаге, и скоро будет мой подписан. Ну, вкратце могу рассказать. Да. Вы знаете, что вот буквально к финишу подходим по строительству эндоваскулярной операционной на территории республиканской больницы. И я уже неоднократно говорил, что республиканская больница – это такой кластер медицинский, где будет уже в конце следующего года введена в эксплуатацию и детская республиканская больница на территории республиканской больницы. У нас само здание большое с корпусами уже стоит и функционирует. Республиканская больница с пристройкой сзади в виде ангиографа под 200 квадратных метров. Вот я буквально вчера там был, начался монтаж оборудования для того, чтобы уже операционная полноценно начала функционировать. Но есть определенные моменты, там есть определенные сроки для того, чтобы смонтировать оборудование, ввести его в эксплуатацию, значит, обучить наших сотрудников. Должны приехать российские специалисты, для того, чтобы на вводном этом моменте тоже присутствовали российские и эндоваскулярные хирурги, и реаниматологи. Но вообще какие-то сроки есть? Да, есть. Я скажу. Сейчас вот мы выходим на финишную. И эти вопросы еще должны закрыться в плане энергетической безопасности. Там есть свой блок вопросов. Это резервный дизель-генератор, запасной свое ИБП, который идет с ангиографом. Допустим, мы вот вчера с Владимиром Валерьевичем говорили о том, что нам нужен дополнительный фидер, который будет обеспечивать именно лечебное учреждение по отдельной линии. Мы прошлой зимой столкнулись с очень сложными веерными отключениями, вы знаете, и республиканская больница наряду с другими лечебными учреждениями также справилась со всеми задачами. У нас все дизеля работали, мы буквально были периоды, когда 15-18 часов лечебное учреждение работало на дизель-генераторах. И ни одного сбоя в этом направлении не было. Поэтому мы плавно тоже готовимся к зиме. Я понимаю, что сегодня руководство страны делает все, чтобы минимизировать эти сложности, которые будут, но в любом случае мы должны быть готовы. И вопросы, значит, этого трансформатора. Там достаточно большой блок вопросов, который должен быть закрыт по протоколу. Потому что если человек взят в операционную, мы с российскими коллегами, когда говорили о покупке ангиографа, мы говорили о том, что 15 минут, даже выключается свет, 15 минут может работать аппарат на своем питании. Вот. Но все равно, учитывая наши сложности с энергетикой, учитывая то, что мы уже не раз это проходили, мы хотим полностью закрыть весь цикл тех вопросов, которые связаны с обеспечением безопасности энергетической, с тем, чтобы пациента доставить в лечебное учреждение. Это вопросы маршрутизации. Если человек получил, ОКС, острый коронарный синдром, у него такой диагноз, и на кардиограммке определяется инфарктом, допустим, да, что он в течение часа должен быть доставлен в лечебное учреждение, в республиканский сосудистый центр. То есть, вот то здание, о котором мы говорили... Из другого места Абхазии? Нет, вот я говорю, а если в течение часа мы его доставляем, сейчас по приказу это Сухумский район, часть Гудаутского района,
Афон и до Гулрыбского района. Поэтому, если пациент находится в труднодоступном районе и, допустим, или в отдаленном нашем районе, где за час невозможно приехать, то у нас по приказу будут начаты мероприятия непосредственно по тромболизису в лечебных учреждениях. И потом по согласованию с непосредственно дежурным кардиологом, который находится на 24 часа на связи, у нас там есть чат уже, куда можно сбросить информацию. Эта ситуация настолько будет упрощена и отлажена. Вот сейчас вот мы этими всеми вопросами занимаемся. Это такое впервые, на самом деле. Это действительно прорывные решения. Я хотел бы сказать спасибо нашему президенту Бадру Зурабовичу за тот импульс, толчок и вообще все решение, которое сегодня вот уже на днях будет видно, что мы подходим к финишному этапу. Ну, на самом деле, многие мероприятия, вот, которые уже вышли в форме поручений, да, этим вы уже занимались. Да. Но мне все-таки интересно, вот сам факт того, что вот это поручение было сделано, вот как вы оцениваете? Ну, вы знаете, вот те вопросы, которые поставил Бадр Зурабович на совещании всему кабинету министров, ну, мы, как министры, которые подчиняемся напрямую, все сроки, все будут исполнены, потому что эта работа, она достаточно долго, по крайней мере, я отвечаю за свое ведомство, в Министерстве здравоохранения, велась на протяжении достаточно долгого времени. У нас по стратегии развития здравоохранения мы с моим коллегой Михаилом Альбертовичем Мурашко, когда проговаривали, это был вопрос в прошлом году даже, и представители Центрального научно-исследовательского института информатизации и цифровизации Минздрава России приезжали сюда большой делегацией не один раз, и мы всю нормативно-правовую документацию отправляли в российскую сторону. И мы получили уже тоже от них допустим, те вопросы, которые мы в своем ключе видим, и как это правильно адаптировать к нашим реалиям. Ну, инновации имеется. Но, тем не менее, поручения такие вот своевременные, и, как сказать, когда конкретно уже сказано, абсолютно. Это совсем другое будет решение. Да. Хотелось бы еще, вот вы сказали, централизация, потом в плане мероприятий сказали о том, что вот эту логистику вы будете совершенствовать. У нас еще вопрос поручения по дооснащению лечебных учреждений медицинским оборудованием. Да. Об этом мы тоже поговорим. Вот кроме, вы сказали о том, как будет ангиограф устанавливаться, и как потом будет работа налаживаться, чтобы пациент в течение часа мог приехать. Что-то еще в план мероприятий входит, который, вот вы думаете, вы знаете, вообще развитие системы здравоохранения, это входит вообще в большой пласт вопросов. Мы говорим о том, что сегодня, не вкладывая достаточно серьезные средства в здравоохранение, получить хороший эффект, мы сами понимаем, если не будет дорогостоящего хорошего оборудования, хорошее оборудование стоит денег, правильно? Если не будет дорогостоящего оборудования, не сможем делать высокотехнологические медицинские оперативные вмешательства. Поэтому тот объем медицинской помощи, который сегодня мы делаем в республике, он наращивается. Давайте возьмем элементарно примеры травматологии. Когда мы приходили, я пришел, было 5 эндопротезов, потом 15 тазобедренных, потом 35. Сегодня уже 50 тазобедренных суставов и 20 коленных суставов. Часть уже поставлена пациентам, часть уже запланирована и будут оперированы. То есть в год у нас 70 с 5 до 70. За какой-то промежуток, даже если брать ковидную историю, убрать ее и так далее, достаточно серьезный, я думаю, прорыв. И у нас есть достаточно другие направления. Онкологическая служба, где ряд других оперативных вмешательств работает, где республиканская больница, эндоскопия, хирургия, бариатрия. Очень много направлений, которые сейчас можно говорить. Приятно. Что развиваемся. Кстати говоря, если мы затрагиваем тему взаимодействия с российскими коллегами, вы уже говорили в контексте ангиографа, да, очень подробно. Недавно вы были в Москве, встречались со своим российским коллегой. Расскажите, пожалуйста, чему посвящался визит, о чем шла речь на встрече? Во-первых, я был приглашен на форум по онкологии, в памяти великого ученого академика Давыдова. Встречались и с руководителем федеральных наших российских лечебных учреждений Иваном Сократовичем Стилиди и другими академиками, профессорами, онкологами. И на следующий день была встреча с моим коллегой, с Михаилом Альбертовичем Мурашко.
говорили о разных вопросах. Я благодарил Михаила Альбертовича. И вы знаете, на сегодняшний день 22 российских специалиста находятся прикомандированные с Федерального центра медицины катастроф в Республику Абхазия. Они распределены по нашим лечебным учреждениям, начиная от Гагры. Мы как-то вот с вами разговаривали, что были сложности, допустим, с реаниматологами в курортный сезон в Гагрском районе. Эти вопросы закрыты. На сегодняшний день реаниматологи в Гаграх находятся, и педиатры, и неонатолог находится в республиканской больнице. 4 реаниматолога находятся также в республиканской больнице, и педиатры. И есть травматологи в других районах. Где-то урологи приехали, где-то врач скорой медицинской помощи. Да. Все районы, которые необходимо было закрыть, наша просьба со стороны Российской Федерации была удовлетворена на 100%. Сегодня, в сентябре 22, в следующем месяце будет 15 специалистов. И мы вот выбираем то количество людей, которое необходимо нам для помощи. Потому что летний курортный период – это совершенно другие нагрузки. Там, допустим, межсезонье – это совершенно другие нагрузки. Там ротавирус, инфекция, другие составляющие. Мы в плотном взаимодействии с коллегами из Минздрава Российской Федерации. Мне приятно, что действительно никаких отказов и сложностей нет. Все решается в рабочем порядке. Мы практически в ежедневном формате общаемся с российскими коллегами. Есть масса вопросов, которые, помимо курортного сезона, мы говорим о тех вопросах, которые мы прорабатываем, допустим, с российскими коллегами. Есть инновационные направления, которые мы тоже и советуемся, и проговариваем. У нас есть свои, допустим, предложения. Например? Например, мы будем говорить о искусственном интеллекте и об цифровизации здравоохранения. Мы говорим о разных инновационных темах. Давайте вы меня в следующий раз пригласите, и мы вам такое расскажем. У нас уже 2 отдельные темы будут. Вот видите, нам же тоже есть что сказать, потому что не просто сегодня работать и оперировать, надо идти в ногу со временем. А время очень серьезно идет вперед. Инновации очень быстрыми темпами развиваются, и техника настолько тоже модернизируется. Допустим, вот я смотрю каждое утро на сайт Минздрава Российской Федерации. Вот я подписан и смотрю, насколько динамично идет развитие всех направлений в Российской Федерации. Вы знаете, прекрасные перспективы, искусственный интеллект, но вот меня всегда волнует вот этот момент, когда наши там районные, периферийные, да, учреждения здравоохранения остро нуждаются и в оборудовании, там, может быть, и в специалистах и так далее. Как вот эти вещи, как эти проблемы, вопросы решаются? Бадыр Зурабович дал одно из поручений, это доукомплектовать, предоставить информацию о тех необходимых медицинском оборудовании для наших лечебных учреждений. Это не только касается столицы. Мы говорим о всех наших районах, о всех наших ЛПУ, но и даны поручения главным врачам. Уже разосланы поручения. До 26 числа мы получаем весь необходимый объем запросов, которые то или иное лечебное учреждение просит на своей территории, чтобы было установлено. Мы говорим не только о тяжелом и дорогостоящем оборудовании. Есть, допустим, вещи, которые сегодня нужны в поликлиниках. Есть вопросы такие элементарные, как, допустим, установка рентгеноборудования. Да, оно может не таких там десятка миллионов стоит там, рублей, но все равно это там несколько миллионов, и это все равно затратно. Те поручения, которые сегодня даны президентом, они уже в стадии реализации. Вот эти элементарно расходный материал, это же тоже все. Это, может быть, как-то Минздрав своими силами справляется. Вы знаете, весь расходный материал, лекарственное обеспечение и те вопросы, которые сегодня вот задают там, в плане плановых оперативных вмешательств, еще государство мы экстренную службу закрываем. Но вот бывает, что нужно там плановые такие оперативные вмешательства, тяжелые оперативные вмешательства в плане там нагрузки и сложными диагнозами. Тут есть у нас сложности, мы не скрываем, что иногда приходится, к сожалению, там родственникам принимать участие. Мы не говорим, что у нас все идеально. Мы говорим о том, что мы стараемся изменить ситуацию, и каждый день делаем маленькие шаги в плане улучшения ситуации. Каждый день маленький плюс, вот наш девиз. Но тогда будет все хорошо.
Я благодарю вас за интервью. Надеюсь, мы продолжим более пожалуйста. углубленно по отдельным темам с вами разговор скажем так, по сфере здравоохранения, по вопросам сферы здравоохранения. Я напомню, что мы говорили с министром здравоохранения Абхазии Эдуардом Будбо, говорили о поручениях президента в сфере здравоохранения, которые призваны модернизировать систему и повысить доступность медицинской помощи для населения. Все Спасибо будет вам сделано, большое. и все будет сделано даже раньше тех сроков, которые мы, по крайней мере, стараемся.